град. Ужас. Как мои помидоры кончаются. Ёлки-палки. Сейчас ломает помидоры мои. Ёлки-палки. И Руда сейчас отпустят нафиг. Костя, куда пошла? Кошмар. Ужасно. Поправила там помидоры, правда, не закрыла. Не так вот цветов. Баклажаны прикрыла. Короче, кошмар. Завтра сюрприз. Не так жалко. Ёлки-палки. На поводу такой. Вот такая погода у нас. Сегодня обещали где-то, но мы не думали, что такое будет твориться. Поднялся сильный ветер, и вот такая фигня началась. Соседа вон на крыше. Вода. Грузы жалко, сломает нафиг. Где-нибудь успела убрать. Завтра будем смотреть, что это погодка натворила. Гром гребет, молния блистает, как она, сверкает. Короче, сумасшествие. Ужас. Вся мокрая. Что, смогла, закрыла. Но от этой стихии никуда ты ничего ты не сделаешь. Будем завтра смотреть. Завтра будем смотреть. Сань, там в теплице почему-то вода. Там, по-моему, наверное, пробила крышу. Град прекратился. Идет дождь. Дороги вон плывут. Ужас, ужас. И просвет идет, главное. Гром гремит. Ну что это такое? Это Боженька прогневался на всех. Друзья, доброе утро. Иду смотреть последствия вчерашнего безобразия погодного. О, ну, конечно. Весь, видите, градом весь побил лист. Я уже его закрыла, когда он уже бедный, вообще чуть не лежал. Бедный цветок. Так, розовые розы. Ну, конечно, им вчера досталось. Досталось бедным. Прибило вон. Ну, не сломала. Не сломала. Ну, вчера я в шоке была. Вот представляете, такое вот творится, да, и ты ничего не можешь сделать. О, петуния. Петуния тоже прибабахала, все потравала. Петуния пострадала. Так, Тося, надо мне срочно экстра делать сетку. Она, эта странь, пролазит вот через эти решетки. Можете представить? Мне надо что-то тут думать. Ой, елку все распотрошил. Ой, кошмар. Смотрите, сейчас елка и вся распушилась, вся бедная. Ой. О, мак побила тоже, бедненький. Господи, не успел он зацвести, как его градом приласкало. Ну, этот мак уже отцветает. Все понятно. А этот зацветает. Так, я вчера посадила гвоздичку. Не прибила, не прибила. Нормально. Ну так, сносно, господи. Таких нету
Вот видите, у меня она чистая вся. После опрыскивания мыльным раствором цветы все чистые. Ни одной тли нету. Саша утром сегодня вольеры открыл. Здесь, конечно, все в порядке. Им вчера не досталось. Они были у меня закрыты. Он упал. Надо срочно подвязывать. А сейчас в огороде. Я даже боюсь туда заходить. Ой, бедненькая моя свекла. Боже ты мой. Вот этот куст у меня заболел. Ржавчина, что ли, не знаю. Видите, листок порвала. И я вчера вечером, не успела я, конечно, убрать, но я обрезала все листья больные. Желтый, вот еще один, видите? Вот. Это больной лист. Я вчера все это обрезала, но не убрала. Сегодня буду убирать. Вот столько я вчера состригла. Сейчас все это надо мне прибрать. Значит, говорят, что надо обязательно обрывать эти больные листья и их сжечь. Собрать все внизу из-под куста. Вот видите, я вчера не все еще оборвала. Вот тоже больной листок. Тоже больной в пятнах. Вот. И вот. Сегодня надо все собрать и сжечь. Ой, ну лук, это бог с ним. А вот свекла, смотрите, бедненькая. Лежит. Но она должна, мне еще ее надо приведить. И сегодня я хочу морковку посеять. У меня одна подписчица сказала, что до 20 числа еще можно посеять. Так что, может быть, зайдет. Эти баклажаны я уже закрывала преграде. Посмотрите, тоже листья все пробиты. С края перчинка тоже. Там-то было накрыто, а те пострадали, которые с края. А в середине еще живые. Так, ну что, баклажаны мои, Майна идет. У меня такие позорные баклажаны, но живые. Холодно. Сейчас вот только тепло пошло. У нас какая, наверное, третья ночь у нас тепло. Так, здесь помидоры. Ну, ничего, помидоры стоят. Выдержали атаку града. Я, правда, приходила до самого верха, подняла акрил. Он косой шел, чтобы удар не так попадал на акрил. Ну, а в теплице все в порядке. Ой, надо окна открыть. Очень жарко тут. Прям духота. Прям духота. Фу. Так, ну огурцы надо мне срочно прореживать. Здесь можно один досадить вон там. Батюшки, что я увидела. Нифига себе. Посмотрите, помидорка. Это я даже не увидела. Господи, ты такая манюсенькая. Масенькая такая томатенька. Это, наверное, ранний сорт. Салат тоже принялся. Вот здесь баклажаны. Их ничего не беспокоит. Они хорошенькие. Вот бочка была пустая. И сейчас наполовину она у меня. Сейчас посмотрю ту бочку. Та вообще была пустой. Ягодка стала краснеть. А внуки не приедут. Внуки не приедут на этой неделе. Какая сладкая. Да, и в этой бочке
как и в первой, половина набрана вода. Хорошо для полива. Полбочки, полтонны воды. Так что, друзья, мы отделались легким испугом. Я думала, будет страшней. Сегодня день отличный. Сейчас вообще пойдет пекло опять, жарища. Ну, как-то этот цветок, конечно, у меня пострадал крепко. Крепко пострадал, бедняжка.